Алла, вопрос к эфиру. Как можно избавиться от храпа с помощью камней? Можно ли? Вопрос уже не один раз был. Что такое храп? Это когда язычок у нас вот здесь вот ослабляется мышца в горле, и язычок западает. Соответственно, нет камней против храпа. Если вы будете, это значит, есть камни для прокачивания вот зоны горла. Дыхательная система. Делайте сеансы из дыхательной системы. Соответственно, когда вы делаете сеансы из дыхательной системы, у вас прокачивается. Соответственно, та мышца, которая ослаблена, и вот этот язычок, который западает, и происходит этот звук храпения, будет прокачиваться. У меня интересный такой опыт, когда мне одна из учениц сказала, после ваших сеансов, говорит, как после фитнеса, руки, ноги, говорит, вот так аж гудят, говорит, как будто там вот такая физическая нагрузка была тяжелая. Физической нет, но прокачиваются все тела. Эфирная, астральная, ментальная, практически все во время сеанса. Соответственно, используйте сеансы на дыхательную систему, и будет вам счастье. Что могу порекомендовать? Ларимар. Ну вот голубого цвета какие камни? Голубой ленточный агат, сапфирин. Что там еще? Ну, много камней на самом деле. Бирюза, хризопола, шатукит, там, купра шатукит. И можно там носить в качестве кулончика вот сюда или в качестве таких вот бус. Чокер, по-моему, называются такие бусы, которые вокруг горлышка. Вот. И, соответственно, у вас будет этот уровень прокачиваться, и, как следствие, исчезнет храп. Храп – это следствие, это не причина. Приглашаю вас на обучение по литотерапии. Подробности по ссылке под этим видео.